Значит, кто интересуется что-то сделать своими руками, вот необычный проект у меня. Как бы такого не было еще. Попался австрийский камин, очень интересный, старинный, которому надо было заменить трубу. Я заменил трубу, вот там она, видите, нержавеющая стоит. И он как бы канальный есть у него. Что интересно, что он сделан очень давно, даже не знаю в каком году. У него уже есть вторичный воздух, видите, вот эти решеточки снизу, которые входят. И у него воздушная такая рубашка. И плюс у него еще есть вот такая топка интересная, типа буржуйки, котла. А вот 1327 год, представляете? Или это просто какой-то номер, не буду утверждать, что это год, потому что как-то, конечно, чересчур. Ну, довольно интересная тема. Здесь, значит, очень много разных подачи, воздуха и так далее, но он давно не работал. Поэтому он забитый. Ну, тут вторичный воздух открывается, видите, есть такая задвижечка. Тут регулируется. Вверху вторичный воздух подается. Ну, короче, вообще красота. Вот. Ну, тут входит холодный воздух. Или тут вторичка, а там... Тут, короче, вот это... да, вот эта решетка, это входит холодный воздух. Отсюда выходит горячий. И плюс оно еще имеет каналы. То есть он опускается, поднимается, все как печь. Сделано канальная, я ее раскрыл. Полностью снял вверх, переделал. Вот. И поменял трубу, потому что ее там очень узко, видите, между стеной. И так невозможно было поменять, пришлось так сделать. Сейчас придет хозяйка, будем его попробовать запустить. Но я думаю, что он должен работать. И почистил его, сажу вычистил, все как положено. Потом еще буду делать реставрацию, возможно, вот, потому что сколы очень есть. Вот. Кафель еще австрийский. Хочу здесь поставить брус, расшить швы и затереть их, значит, фугой для теплого пола. Ну, довольно будет интересно, я думаю. И сейчас просто нету времени. Я потом, возможно, сниму уже видео, как он будет работать полностью. Уже в процессе, значит. Ну, то есть вот такая вот штука. Какая-то австрийская, видите, решеточка очень интересно закрывается, чтобы как бы тут вот все там написано. Кто может расшифровать, можете. Метеор, название это или что. Ну, довольно интересная тема. Как-то так. Всем удачи, новых видео. Подписки, лайки, комментарии.